нас поучивает мудрости. 28 глава Иова. Иова 28 опять. Что-то не заканчивается, да? Что-то растягивается и растягивается. Дух Божий, ты наш учитель сегодня. Мы отдаемся тебе. Спасибо, что ты будешь верен сказать нам и говорить нам твое слово опять. Во имя Иисуса. Аминь. Ну что ж, если у вас сидит дама рядом, не забудьте сказать им поздравления с 8 марта. Все. 20 стиха, 28 глава Иова, 20 стиха по 28 стихи. Кто помнит, как мы назвали сегодняшнюю тему? Как найти мудрость? Основы мудрости. Как найти мудрость? Как приобрести мудрость? Приобретение мудрости. Как найти мудрость? 20 стиха написано: откуда же исходит премудрость? И где место разума? Откуда она идет? Откуда мудрость и где место разума? Сокрыта она от очей всего живущего и от птиц небесных утаена. Авадон и смерть говорят, ушами нашими слышали мы слух о ней. Бог знает путь ее, и Он ведает место ее. Ибо Он прозирает до концов земли и видит под всем небом. Когда Он ветру полагал вес и располагал воду по мере. Когда назначал устав дождю и путь для молнии громоносной. Тогда Он видел ее и явил ее, приготовил ее и еще испытал ее. И сказал человеку: вот враг Господин, есть истинная премудрость и удаление от зла разум. Так, я еще попрошу, чтобы кто-то из вас хорошо читает по-русски. 20 стиха по 28. Откуда же происходит премудрость? И где место разума? Сокрыта она от очей всего живущего, и от птиц небесных утаена. Авадон и смерть говорят, ушами нашими слышали мы слух о ней. Бог знает путь ее, и Он ведает место ее. Ибо Он прозирает до концов земли и видит под всем небом. Когда Он ветру полагал вес и располагал воду по мере, когда назначал устав дождю и путь для молнии громоносной, тогда Он видел ее и явил ее, приготовил ее и еще испытал ее, и сказал человеку: вот страх Господень есть истинная премудрость, и удаление от зла — разум. Мудрость недоступна человеку, плоти и крови. Мудрость сокрыта от очей живущих и от птиц небесных утаена. Мудрость — это сокровище. Мудрость таинственна. Авадон и смерть говорят, ушами нашими слышали мы всего лишь слух о ней. Мы видим, что она делает. Мы слышим о ее подвигах. Мы видим, что она предпочтена выше всего на свете. Но она нам недоступна. Однако же, в этом 23 стихе Слово Божье открывает нам, что есть тот, кто знает пути и премудрости, и где она обитает. Друзья,
Мудрость имеет место обитания. У мудрости есть адрес, друзья. Я говорю, у мудрости есть адрес. И есть люди, которые знают его адрес, где она живет. Амин. И сегодня я хотел дать вам картографию месту расположения премудрости. Амин. Бог знает путь ее. И Он ведает место ее. Ибо Он, Бог, прозирает до концов земли. Бог все знает. Он прозирает до концов земли и видит под всем небом. Когда Он ветру полагал вес и располагал воду по море. Когда назначал устав дождю и путь для молнии громоносной. Бог все это делает, все под контролем Бога. Так что мудрость в сердце у Бога. Место его обитания – это в сердце Бога. Мудрость в Боге. Когда вы читаете Притчи, 8 глава, допустим, мы читаем, что я премудрость, я тот, который сотворил основу землю и небеса в самом начале, я премудрость. Мудрость закрыта в Боге. Вот почему 28 стих, как Бог говорит человеку, как найти мудрость, и сказал человеку, вот страх Господень есть истинная премудрость. И удаление от зла разум. Вы помните Притчи 1:7? Можно открыть Притчи 1:7. Начало мудрости что? Страх Господень. Это основа мудрости. Это начало мудрости. Это фундамент мудрости. Страх Господень. Потому что мудрость обитает в сердце у Бога. Потому что мудрость сокрыта у Бога. Поэтому всякий, кто ищет мудрость, и всякий, кто желает быть мудрым, должен посчитать того, в чьей сердце закрыта мудрость. Потому что мудрость в руках Божьей, Бога, и Он направляет ее тем, которые посчитают его. Поэтому не бывает мудрости без страха Божьего. Поэтому всякая мудрость вне Бога называется бесовская. Но настоящая, пребывающая, спасающая и созидающая мудрость, она сокрыта и спрятана в самом Боге. Поэтому написано здесь, страх Господень начало мудрости, глупцы только презирают мудрость. Только глупцы презирают мудрость. Это значит, что только глупцы презирают Бога. Или только глупцы Бога не боятся. Потому что начало страх Господень это начало мудрости. Так что если у тебя нет страха мудрости, ты просто глупец, неразумный. 9 глава Притчи также. И 10 стих. 9-10. Начало мудрости опять, что? Страх Господень. И познание святого разума. Познание святого разума. Так что о чем речь? Речь идет о том, что если мы ищем мудрость, самая первая вещь, что нам надо делать, самый первый шаг приобретения мудрости, если вы идете по адресу мудрость, вы идете, вы ищете мудрость, я говорю, что я показывал вам место его обитания, адрес его картографии. Значит, в картографии надо делать первый шаг, чтобы доехать туда. И первый шаг, который вам надо делать, чтобы приобрести мудрость, это признать
суверенитет и авторитет Бога. Потому что у него мудрость. И полностью покориться власти Божьей. Возвысить и поставить Бога над собой и говорить: Господь, у Тебя мудрость, и я принимаю решение посчитать Тебе. Страх, это тоже называется страх Господень. Вот и это почтение к Богу, это сокрушение перед Богом называется страх Господень. Страх Господень, это значит, что я говорю, что Ты есть все, и я есть никто. И я принимаю решение бояться Тебя, чтобы никогда больше человека не испугаться, не бояться. Бояться Тебя, чтобы все пошло в мой адрес. Бояться Тебя, Господь, чтобы то, что у Тебя есть, могло перейти ко мне. Бояться Тебя, чтобы, Господь, закрытая мудрость могла стать открытым для меня. Бояться Тебя ради спасения своей головы. Бояться Тебя, Господь, чтобы Ты не разгневался на меня. Бояться Тебя, чтобы я не стал Тебя конкурентом. Может быть, кто-то из вас уже попытался посоревноваться с Богом. Страшное дело. Побороться, да. Поконкурироваться. Бесполезно. Поэтому один вариант. Капитулироваться. Через страх Господень. Вы поняли меня? Через страх Господень, говори Богу: я признаю Твое господство. И я говорю: Ты царь царей. Ты Господь господствующий. И всеми, что такое страх Господа? Это не просто то, что мы говорим. Это наша реакция на Его желание. Это значит, что Твое желание для меня становится приказом. Если ты гакнешь, Господь, хакнешь, я начинаю бегать туда-сюда, чтобы исполнить Твою волю. Это значит, что исполнение Твоей воли – мой приоритет. Вот почему притчи, 8 глава, 13 стих говорит нам: страх Господень ненавидит зло. Кто-нибудь слышал это? Значит, я люблю Бога, я боюсь Бога, это значит, я ненавижу то, что Бог ненавидит. Так что, если вы ищете мудрость, основа, это просто начало всего. Это просто первый шаг. Страх Господень. Если нету этого, вы можете выучить умные слова, получить дикие откровения, вы можете получить проекты, вы можете заработать деньги, вы можете иметь методы, как все это делать. И все это будет у вас. Но без страха Господня у вас постоянно будет, это то же самое, что вы взрывчатка держите в постели, вы спите на ней. Ну, или как называется? Взрывчатка, да. То есть бомбу. Вы ложили бомбу под подушку и положили свою голову. Поэтому написано, что именно глупцы пренебрегают страх Господень. Тебе надо быть полностью глупый, чтобы такие вещи делать. Почему бомба под подушкой? Отсутствие страха Божьего. Потому что, когда нет страха Божьего, ты можешь делать то, что хочешь. Ты можешь вести бизнес, как хочешь. Ты можешь вести свою жизнь, как хочешь. Это значит, допустим, ты зарабатываешь деньги, ты думаешь, что у меня же все есть. Заработал деньги, значит, я могу гулять. Казино, девки, что еще? Веселая жизнь. Что они еще делают? А потом наркотики, пьянки. Вот почему я говорю, что это бомба. Ты, конечно, свободен, это сначала доставляет вроде бы удовольствие на первый пора. Но ты знаешь, чем это заканчивается для тех, которые этим занимались вчера? Иди спроси у них или у родственников.
Это плачь и горе. Это кажется, обман, кажется, первый порог весело. А потом, когда перестанет быть весело, ты уже не замечаешь. Ты уже даже не способен определить, что весело, что уже нет. Страшное дело, это бомба. Ты начинаешь просто хоронить себя потихонечку. Это то же самое, что ты режешь себя в кусочки. Поэтому страх Господень — это твоя безопасность. Это то, что ограждает тебя со всех сторон. Страх Господень — это то, что гарантирует выживание твоего успеха на будущее. Это то же самое, как Самсон. Какой бы ты ни был помазан в области бизнеса, служения и так далее, если страха Господа нет, твоя судьба будет как у Самсона. Что это такое? Это судьба Самсона. Он совершил все подвиги, заработал всю славу, которую можно только заработать. Получил все победы, которые можно только получить. А потом, в конце концов, он был привязан, как собака, веревкой к столбу. Ну что тогда зачем? Лучше вообще быть неизвестным, вообще никто, чем таким победителем, с таким концом. Что потом его глаза не только выкололи, что потом дети играют футболом с его глаза на поле. Что за чемпион? Всякий успех и всякое достижение без страха Господень обречено на такой конец. Вот почему это глупые только могут пренебрегать страх Господень. Поэтому, когда мы говорим, что это всего лишь начало мудрости, потому что это то, что сберегает тебя на будущность и навсегда, и делает тебя спокойным, чтобы ты мог жить спокойной жизнью, чтобы ты мог лечь спать нормально. Но если ты гуляешь, ты пьешь, ты не знаешь, кто позвонит в твои двери в следующую минуту. Может быть, это муж той девушки, с кем ты только что переспал. Может быть, это один из тех твоих коллег, с кем ты только что попил там в ресторане, или выпил, или играл в казино. На тебе форфизировали уже дело. Почему? Потому что ты собраны развратители. И тебе уже развращают автоматически. Поэтому страх Господа — это твоя безопасность. Это то, что тебя ограждает так, что как бы дьявол тебя возненавидел, чтобы он не мог дотронуться до тебя. Вы не поняли меня? Но когда ты не имеешь страха Господа, ты становишься легкой добычей для дьявола. Экспериментом будет сделать. Только будет эксперимент с тобой, короче. Ну, экспериментировать с тобой, что хочешь. Опыт приобретать на тебя. То опыт в неудаче, то банкротство, то налоговые посылай, то другие. Ты будешь бессильный перед ним. Он просто тебя играет мячиком. Но страх Господень ставит тебе под сверхъестественной Божьей защитой. Так что дьявол не может дотрагиваться. Кто-нибудь со мной? И что же значит страх Господень? Что она обозначает? Очень просто. Страх Господень просто ненавидит зло. Это номер один обозначение страха Господня. Ты просто принимай решение убегать от зла. Вот почему путь хитрости в бизнесе — это не путь возвращения. Потому что хитрость — это не мудрость. Хитрость — это дьявольская поделка мудрости. И если ты начал дружить с дьяволом, ты закончишь, как он закончил. В общем, дело.
Option de la. Este verbal business e put up mana. Это путь се дьявол, ты решил сделать своим партнером сатана. А как дьявол платит, мы знаем. Он не оставляет. Хорошо, что есть некоторые такие начальники предприятия, которые не оплачивают. Плохо, конечно, что есть такие начальники, которые не оплачивают своим работникам зарплату. Но дьявол не такой начальник. Он всегда платит. Только он так расплачивается, что ты сам убегаешь от этой зарплаты, но все равно достается. Доставляет до адреса. Да. Один парень пришел к нам в церковь и говорит, да, я думал, что я крутой. Но было время, когда я зарабатывал хорошие деньги. 2600 Мерседеса было у меня. Дома за границей. Фирмы, куши. Казино, девушки, 3 жены. Ну, что тебе еще надо? Когда уже вроде бы что тебе еще надо, гуляй, душа моя. Так началось. Он же думает, что он контролирует свою жизнь. Не контролируешь. Когда ты думаешь, что ты хозяин своей жизни, я могу делать, что я хочу. Ага. Это то, как раз, что дьявол хочет, чтобы ты думал. Что Бога не надо бояться. Вообще его нет. Причем, если бы он есть, он бы тебе уже помешал. Он же тебе не мешает ничего. Все же получается. Но при чем тут тогда Бог? Бог как раз он хотел, чтобы ты подумал. Пока ты не влепишься полностью. Пока ты не влипнешь полностью. Когда попадешься конкретно вот так, зацепился, что оторваться уже... Вот тогда он начинает тебя показать истинное лицо. Как весело жить. Это брат начал говорить, что, ребята, я уже пробовал, что такое служить сатане. И я сразу хочу вам сказать, что она невыгодна, говорит. Он говорит, что я пришел с армией, мы начали с ребятами зарабатывать деньги. Сначала через бандитизм, а потом мы поумнели, выяснили, что надо зарегистрировать фирмы. Ну, превратиться, короче, бизнесмены крутые. И, конечно, вроде бы уже людей не били, уже не вывозили в лес, уже никого уже не трусили. Но, конечно, бизнес уже деньги дает, все уже, даже не надо работать, но деньги есть, все есть на свое имя, то есть. Уже вроде бы навсегда уже спасся от милиции. Даже если какие-то махинация будет в бизнесе и так далее, но ты же не директор. Ты только получаешь деньги и все. Поэтому вроде бы уже, ну, что еще? Застрахован. Только живи и все. Сколько тебе надо. Так и продолжал жить. Но когда дьявол начал все, то он начал все отбирать сначала то, что он сам дал. За последний, может быть, год, 2, 3. А потом начинает идти дальше. Он говорит, что то, что он выяснил от сатаны, то, что дьявол, он не любит понемножку. Он любит масштабами идти, крупными планами действовать. Дьявол недоволен, что он отобрал то, что он тебе дал за последние 2 года. Он пойдет дальше обязательно. Это как бездна. Бездна ты не можешь наполнить, ненасытим, да. Тот же самый дьявол, он ненасытим. Не можешь его удовлетворить.
Он берет все, и берет, и все. Он говорит, когда дьявол собрал все миллионы, я думаю, что даже если что-то даже случится, от миллиона, сколько ты можешь вытратить? Ну, даже до смерти не надо уже работать. Даже можно не работать, тем более фирмы уже есть, которые... Он говорит, но когда он попадал вот так, то там, что даже дышать, ты начинаешь думать, что это такая проблема дышать. Короче, мало того, что дьявол собрал все то, что у него было, то, что он заработал. Он говорит, дьявол еще собрал то, что у меня даже до того, вроде бы, то, что он не умный, даже да, вроде бы порядочным образом, я сам уже это заработал. Он говорит, мало того, что он все собрал, друзья, он еще так награждает наверху, то есть дает награды такие с избытком, короче. Он говорит, что он собрал все, и еще меня вознаграждал наркоманией. Ну, надо же куда-то издевать, надо же выход какой-то найти. Сначала пьешь, уже не даешь, облегчения уже нет на такого. Вот, но водки уже как вода. Что-то круче надо уже иметь, чтобы, не чувствовать это, все это дело, прессинг. Вот так дьявол платит, полное платит. Полную зарплату, короче, заплатил. Пока все эти два Мерседеса, они начали бегать. Я говорю, где эти Мерседесы сейчас? Он говорит, что, пастор, они бегают по венам. Я говорю, ручей место. А где эти дома по границе? Он говорит, я не знаю. Кто-то собрал, а потом у этих собрали, а потом у этих собрали. Он говорит, но я же самый счастливый все мои ребята. Я говорю, почему? Он говорит, потому что хотя бы я еще хожу по земле, а они уже в земле. Он говорит, самое страшное, даже не то, что дьявол собрал все, от зарплаты, которую он мне дал, вознаграждение, которое он мне дал. Будь ласка, переверніть касету на інший бік. Помогите мне. Я бы собрал все, и меня оставили в покое. Я бы хотя бы и жил. Но он меня так зацепил, что теперь помогите мне. Так что очень часто мы думаем, что мы что-то потеряли. Но мы не знаем, что как людям бывает, когда они не только теряют, они даже умоляют Господа, всем, даже дьяволу, что собери только все. Но дьявол так не платит. Он полный, он любит все полностью, рассчитываться. Да, по полной программе. Просто собрать все для него, это недостаточно, недоволен бывает. Либо он наградит тюрьмой, либо пулем, либо спиди, либо болезнь какой-то. Он говорит, за болезнь я уже не говорю. Он говорит, я был здоровым парнем, то есть, только в такие круга брали только здоровые. Он говорит, теперь вообще здоровый речь не идет. Так что не выгодно дьяволу служить. Поэтому Бог говорит, страх Господь. Если человек какой-то умный вообще-то, его первый шаг это то, что он порядочный. То, что он живет по... Даже если он не верующий, он живет по... Я даже смотрю жизни людей, иногда есть такие программы, один день с кем-то, или успешных людей, люди, которые достигли что-то серьезное, да, и которые стабильны, чуть-чуть. Я обнаружил, что это люди, которые во многом не живут просто разгульную жизнь. Это люди, которые имеют какие-то определенный мораль и дисциплину. Даже, хотя они не верующие вроде бы, да? Но они живут по порядочности какие-то. Да, и это сохраняется, потому что Бог все равно, даже если люди его не знают, но если они живут по его закону, все равно его закон праведности защищает.
но они счастливы, потому что без Христа ты не можешь быть счастлив. Но они достигают что-то. Может быть, потому что они еще сохраняют какие-то беспорядочности с собой. Поэтому они часто тратят урон, в конце концов. А потом это все губит их. Они не могут объяснить. Они думают, что судьба. Они не знают, что они не жили по всем законам полностью. Но чтобы быть полностью счастливым и гарантированным, страх Господень абсолютно неизбежен. И первое дело в этом страхе Господня, это не просто не делать зло. Это не просто не грешить. Это полностью ненавидеть. Пока ты не возненавидишь грех, ты будешь грешить. Пока ты не возненавидишь этот грех, ты будешь его делать. Пока какой-то конкретный поступки, явление не будет возненавидим тобою, ты будешь его делать. Когда тебе будет тяжело или что-то, или стенки тебя прижимали, ты будешь все равно это делать. Ключ к тому, чтобы быть свободен от любого греха, это его возненавидеть его. Я говорю людям, ты знаешь, как возненавидеть? Когда-нибудь ходил по Советский Союз общественным туалетом. Скажи, чтобы тебе сказали, что сними обувь, сними носки и по пешкам давай погонись туда. О, ты поймешь, что такое противность вообще. Сразу найдет. Вот что такое возненавидеть. Сразу тошнит начнется. Пока грех не начнет тебя тошнить, ты еще его ненавидишь. Всякий либерализм грехом потом топит человека за этот грех. Всякий либерализм с грехом потом топит тебя туда. Поэтому написано, что страх Господень это не просто не делать грех. Это не просто терпеливо, но конкретно, четко возненавидеть. Вы думаете, почему Иисусу удалось жить и не грешить? Потому что Он возненавидел грех и возлюбил правду. Это ключ, единственный ключ. Он возненавидел грех. Все, грех не может прилепаться к нему еще больше. Это мудрость. Он ходил в основании мудрости. Один из греху, страх Господень, есть основа мудрости. Когда это у тебя есть, теперь строй от 100 этажей. Фундамент хороший. Строй дальше и все. Строй дальше и все. Зло – это первое, что тебе надо возненавидеть друг, если ты очень действительно ходил в страхе Господнем. Второе, что тебе нужно возненавидеть, это гордость. Ой-ой-ой, как это губит бизнесменов, особенно. Крутой. Это Юрий Иванович поет эту песню. Крутой пока, что он там говорит? Пока живой. Разве это не класс? Крутой, пока живой. Крутой, пока дышишь. Крутой, пока живешь. Действительно, ты можешь быть крутой, пока ты еще живой. Пока ты дышишь. Но когда дыхание прекращается, вся крутизна прекращается. Это проблема особенно руководителей. Мы хотим быть солидным, крутым по мирским меркам. А Бог наоборот говорит. Кто смиряет себя, будет возвышен. Это проблема многих людей. Гордость, что она делает? Предшествует один. Искупленный. Мы никому не должны. То есть мы горды, потому что мы живем правильно. Но не об этом. То есть короче, если, может быть, дойдет лучше, то гордыня. Но просто больше слово гордость, люди все тоже понятно, да? Гордость предшествующего падение. Достоинство, да? Да, это то, что он спрашивал. То есть, про это. Достоинство, да, у нас должно есть. Но
То есть, что я имею в виду гордо? Это когда человек возвышается, самовозвышается. То есть, когда человек не уделяет слишком большое ударение на я. Гордость не просто приводит к падению, гордость разрывает здоровье и Божьи связи. Разрывает Божьи связи. Люцифер, дьявол, у него была самая большая связь. Знаете с кем? До его гордости. Самим Богом. Но как только что он возгордился, он потерял все двери, все возможности, все связи развалены. Также гордость приносит позор, посрамление. Гордость приносит посрамление. Так что, то есть, поэтому не дружите с гордостью. Так что Библия здесь говорит, страх Господень, когда страх Господень есть, ты не просто не хочешь гордиться, ты вообще ненавидишь гордость. Пока ты не возненавидишь гордость, ты будешь гордый. Пока ты не возненавидишь гордость, ты гордый. Так что тебе буквально надо бороться против этого. Я некоторые вещи предпринимаю и делаю шаги в своей жизни именно для того, чтобы посрамить гордость, чтобы она потом меня не посрамила. Иногда я прихожу в церковь, начинаю прыгать и скакать, как ребенок. Некоторые люди говорят, что с ним происходит? Он такой темперамент такой. Не в темпераменте дело. Я посрамляю, уничтожаю гордость, прежде чем она доберется до меня. Кто-нибудь из вас заметил, что всякий раз, когда вы приходите в церковь в костюме и галстуке, вам уже не хочется так активно прославлять, как вы обычно прославляли. Есть такое. Не надо себя. А то подумал, что такой солидный мужчина еще что ему прыгать. Если вы не научитесь этот урок сейчас, когда вы станете директорами, миллионерами, будет уже поздно. Вот почему некоторые из наших бизнесменов приходят в церковь, даже стоят во время прославления, им уже тяжело. Не позволяет жаба даже. Не, извините. Говорят, что это плохое слово. Кто-то сказал. Я однажды слышал откуда-то. Прошу прощения, повторил. Как это грамота, короче, по литературе. Да. Да, что не позволяет? Да, положение не позволяет. Чтобы у вас не оказалась такая судьба. Научитесь смирению, пока вы еще маленький. А то будет поздно. А когда уже поздно, значит неизбежный результат. Конец ваш неизбежный. Падение. Так что гордость, вы не должны с ней дружить. Возненавидите ее, она. И высокомерие, то есть это то же самое. И злой путь ненавидеть. Что такое злой путь? Особенно когда мы в бизнесе, нам всегда будут прилагать разные пути. И потому что мы в миру, вращаемся, то есть крутимся постоянно, да? Очень часто нам будут прилагать именно злые пути. Решение вопроса, злые пути, заключение сделки, злые пути, я не знаю, то есть зарабатывание денег. Но, слушайте, страх Господень ненавидит злой путь. Вы думаете, как тогда выжить?
Вот почему большинство из вас ничего не получается. Вы верующие, вы ходите в церковь, поститесь, молитесь, читаете Библию, даете десятину, и вроде бы все делаете правильно, но основе-то не. Страх Господень, который ненавидит зло и путь. Вы же не живете порядочно перед Богом. Бог-то обманут не может быть. Поэтому, если вы уже верующие, будьте верующие до конца. Доверьтесь Господу, что я буду делать все по правде, и я увижу, как Господь меня поднимет. Я разговаривал с братом Кармановичем. Он мне говорит, что он делает свой бизнес, причем при Лукашенко, бизнес, это режим, который вообще вроде бы, мы думаем, что на Украине плохо, да? Попробуй жить в Минске полгода бизнесменом. И там же он душит все конкретно. И он говорит, что я плачу все налоги, не просто платил все налоги, но я сумму такую назвал, что мы приносим больше доходы, чем другие в городе вообще, больше городскую казну. И я никогда не делал ни один доллар, который мы зарабатывали неправильно. И он говорил мне вчера, что через мои руки минимум уже за последние только 5 лет, 8 лет назад или 7 лет назад пришел в церковь. Я помню, когда его привели ко мне в общежитие помолиться. Он говорит, что что-то огорчался, что-то пил или что-то там делал. Мы молились и так далее. И буквально, я говорю, за это время 6 миллионов долларов как минимум уже проходит через мои руки. Что это такое? Потому что когда праведность, даже правик свой, я работал с ребятами, с этими хозяинами, у нас в Киеве здесь есть такой банк. Это лучший банк вообще город, Украины прошлого года. Первый банк. Они еще не познали Бога. И когда они ходят в церковь и слушают проповеди, они мне говорят постоянно, слушай, мы ставили перед собой первую цель, не взять лишний копейк ни у кого. Никого не обмануть. Конечно, по договору, может быть, по контракту, мы заключаем, чтобы все нам было выгодно. То есть по закону и так далее. Но мы никому не делали зло. Никогда. И никто нам не укажет палец, что мы украли, или мы грабили, или мы послали бандитов, или что-то, или нас задавили кого. Ни одного человека. И мы видим, что это самое главное. Мы защищаем себя, когда надо, но мы ни на кого не поднимаем руку. И не украдем ни копейки. То есть, он говорит, то, что вы учите нам в церкви сейчас, это мы просто думаем, что, наверное, вот почему Бог нам дает. Мы строгие, мы даже жесткие, но мы говорим все по правилам. Представляете, порядочность, святость, возненавидеть злой путь. Если мы, христиане, не будем вот так жить, мало того, что Бог не может доверять нас, вообще Он просто обидится на нас, можно сказать. Мы просто огорчим, мы просто его, как это мы называем себя, его народом. И мы буквально перед его носом, что есть, пользуемся его именем, вообще это двойное позор и Бога просто. Ладно, когда не открыто кому-то. Тем более, когда нам это открыто. То есть, поэтому, если мы верующие, давайте доверимся Богу до конца. Что хотя это, говоря все, что невозможно, пускай это будет невозможно, но я знаю, что это пути мудрости. Когда я это буду делать именно так, как Бог говорит, я хочу видеть, как Он поднимет меня, чтобы я даже не думал, что это я сам себя поднял. Потому что я понял, что это вообще так нельзя работать. Нельзя подниматься так. Именно тогда Бог любит брать ответственность за людей. Именно тогда Господь возьмет ответственность за тебя. Когда Он увидит, что
Вроде бы это рискованно тебе, это неразумно для твоей логики или для всех вокруг тебя. Но ты благодаря тому, что ты боишься его, ты посчитаешь его, ты ставишь его достоинство на карту, ты ставишь его, твою веру в нем, в его величие на карту. И поэтому его величие приходит и начинает бороться за тебя. Вот как мудрость Божья высвобождается. Когда ты говоришь, что я этого не буду делать как неправильно, я не буду это делать, я не буду даже идти на компромисс, потому что я боюсь тебя, Господь, из-за тебя. А Бог говорит, и он видит твое сердце, что это действительно из-за меня. Он ставится на меня. Он даже не идет направо, ни налево. Тогда Господь, значит, я сам должен проявиться могущественно. Тогда он говорит, тогда ты достоин, ты заслуживаешь, чтобы он пришел и вступиться за тебя, потому что ты полностью вложился на него. Вот что такое вера, что такое Божья мудрость. Прежде чем он может прийти, вступиться за тебя, ты должен убедить его в том, что ты полностью полагаешься на него. Когда нам предлагают бороться сами за себя, с Божьим, идти нашими путями, или человеческими путями, но мы решили брать его пути, тогда он начинает говорить, что за то, что ты доверился мне, за то, что тебе тяжело, но ты решил положиться на меня. Все, ты теперь стань, чтобы увидеть славу Господню. Я буду бороться за тебя. Это как у Авраама. Когда Лот, кому он помогал, он все сделал для него. Собрал его имущество. Он говорит, это ты мой брат. Я бы мог подать на суд для тебя. Но потому что ты брат, я это не буду делать. Я оставляю это тебе. Он оставил все. Он говорит, ты очень собрал? Это я все это сделал, я Авраам. Я все это построил. Если бы не я, вообще у тебя не было бы это делать. Но если ты сказал, что это твое, ты хочешь его собрать, мудрость Божья говорит, не пошли бандитов. Это что зачем? Мудрость Божья говорит, даже не подай милицию. Мудрость Божья говорит, уйди. Просто оставь это дело. Глупость. Ну, дураки нашлись верующие на почве религии, уже поехали. Да, мы поехали по Божьему адресу. Мы поехали по картографии мудрости, друзья. Потому что в этой 13 главе, когда Лот собрал всю окрестность Иордана, когда он собрал всю окрестность в 11 стихе, друзья, и вроде бы все, ну ничего не осталось. И Авраам остался один, но он остался жив в земле обетованной. Он остался надеяться на обетование Божье, верой на Бога. То есть на слово только. Потому что я боюсь тебя, я оставил все. И что случилось, товарищи? С 13 стиха, Бытие 13 главе, Бог начал ему говорить, теперь, когда я уже убедился, что ты не пытался сам за себя бороться, теперь, когда я уже понял, что ты на меня полагаешься, пойдем за меня. Он говорит, ты думаешь, что он всю окрестность собрал? В 11 стихе написано, что всю окрестность собрал. А он говорит, это все для вас. Он собрал все, ваши человеческие глаза. Но кто из вас знает, что Бог всегда постоянно видит то, что мы не видим. И Бог говорит ему, вы сказали, что все собрано. А я теперь тебе говорю, подними глаза твои. Ты думаешь, что все уже собрано. Все то, что ты видишь, это то, что собрано. А я теперь говорю, подними глаза, чтобы ты мог начинать видеть то, что я вижу. Теперь посмотри на север, на юг, на восток и на запад. Представляете себе, вроде бы он собрал все окрестности.
Оказывается, что Бог еще видит 4 точки. Север, юг, восток и запад. Это невероятно. Бог видит все это время еще вариантов, которые вообще никто не видел. Ни Авраам сам, ни Лот, ничего. Бог говорит, потому что ты продолжаешь полагаться на меня, я пришел теперь, чтобы показать тебе то, чего ты не мог вообще думать и видеть. Если тот собрал только одну часть, и думаешь, что они собрали все, то Бог теперь ему говорит, теперь смотри, мои потенциалы, мои способности. Начни видеть. Единственное, что Богу пришлось делать с Авраамом, открыть ему глаза. Ничего большего. Просто открыть ему глаза. Начни видеть, подними глаза. И все, что ты увидишь, дано тебе. Это помните вчерашние проповеди. То, что никто не видит, Бог начинает давать вам видеть. Вы начнете видеть такие перспективы, такие проекты, такие предложения. А с чего мы так... Помните вчерашнюю проповедь? Начинает вам открывать глаза. Мудрость видеть. Мудрость Божья приходит в действие, когда вы полагаетесь на Бога. Через страх Господень не поступайте по мирскому пути. Выбрали Божий путь, Он начинает вам открыть. Он начинает вас садить в мудрость. И откуда вы будете знать, если мудрость пришла или нет? Что я стал умнее, говорит, нет. Видеть. Все, что ты можешь видеть, твое, это Божья мудрость. Мы думаем, мудрость пришла, как оно придет? Как мне знать, что мудрость? Я стану умный, думать, не ерунда в жизни. Детский сон. То, что показывает, что мудрость Божья пришла, то, что твои глаза духовные, начинают просто открываться. То есть начнут просто видеть, понимать некоторые вещи. И все, что ты увидишь таким образом, тебе дано будет. А потом надо пойти и начинать осуществлять. Иди теперь работай на ней. В общем, дело. Но если вы не можете возненавидеть грех, злой путь, гордость и высокомерие, и если вы не можете иметь страх Господень, чтобы полностью бояться Его и не делать то, что Он не хочет, чтобы мы делали, возненавидеть коварные уста, как Бог, и начинать наоборот возлюбить правду, то, что только хочу угодить тебе, полностью подчиняюсь и покоряю тебе. Тогда Бог не может никогда. Поэтому масса бизнесменов ходят в церковь. И они не видят ничего. Божья премудрость. Просто они действуют в их бизнес. Просто они действуют, потому что они рискованно ходят за Богом. Ну, чуть-чуть. Пробуют. Где там не утоплю? Где там не утону? Чтобы тут снег, там, то есть мороз. Там лед, может быть, там творожье. Вот там творожье, можно сказать. А там, может быть, прорвется туда вниз, я не буду. Они боятся, короче. Они не могут довериться Богу. Вот поэтому ты не можешь довериться Богу. С какой стати тогда Бог тебе доверяет? А он что, глупец? Он же все знает, какой у тебя страх. Ты не можешь на него полагать, вот твоя проблема. И поэтому он не может тебе доверять его мудрость. Это всего лишь, друзья, основа мудрости, мы говорим. Начало мудрости. Это всего лишь первый пункт. Я еще 3 пункта говорю. Но в этом первом пункте я еще одно место Писания вам скажу. 2, скорее всего. Я должен вам 2 сказать. Псалом 25. Не, 24. Это на английском 25 получается. 24 Псалом. Стихи. Страх Господня, оно выгодно. Хотя оно не самое удобное для плоти, не самое логическое для разума, он не самый понятный пути. Путь страха Господня – это самый безопасный путь. Путь страха Господня – это самый сладкий путь. Путь страха Господня – это путь наслаждения. Когда ты можешь говорить, что я ищу только то, что Бог ищет.
Вот что такое страх Господень. Поставить его твоим господином. Ради смысла твоей жизни. Я ищу только то, что он ищет. Буду делать только то, что он хочет делать, чтобы я делал. Я угождаю не себе, а ему. И когда Господь начинает видеть, что у человека есть страх Господин, там вы увидите потрясающие вещи. Его мудрость начинает свидетельствовать. Два крыла мудрости. Кто помнит? Первое. Мудрость видит. Глаза мудрого в голове его. Его мудрость начинает действовать. Вторая крылья мудрости это осуществлять, работать. Вы посмотрите, когда страх Господень на место, Бог начинает что-то высвобождать в вашу жизнь. 12 стих. То есть человек, боящийся Господа, найду ли я человека, боящийся Господа? Вот в чем Бог говорит. Это вопрос. Где есть человек, то? Хотя бы как так боится по-настоящему Бога, не просто то, что мы все говорим, мы все верующие. То есть человек, боящийся Господа, найду ли я человека, боящийся Господа? Вот в чем Бог говорит. Это вопрос. Где есть человек, то? Хотя бы как так боится по-настоящему Бога, не просто то, что мы все говорим, мы все верующие. Лозунги все могут нести, носить. Но Бог поищет сердце. Но найду ли я человека, который по-настоящему будет меня бояться? Ну, когда я нахожу такого человека, ему укажет он путь. Бог. Ему укажу я путь, который избрать. Что еще тебе надо? Когда во всех своих делах, во всех бизнесах, ты уже знаешь, куда идти. Путь. Это... Ему буду указывать пути, по которым ему избрать, идти. Каждый день самая главная проблема в бизнесе, вообще в жизни, это знать, что делать в этой конкретной ситуации. Куда мне делать, какой бизнес идти, где будет выгодно, куда вложиться, какие шаги принимать, какие шаги предпринимать, какие пути идти, как делать, какие методы предпринимать, какие клиенты подписать, какие контракты не подписать. Какой путь избрать в данной ситуации? Бог говорит, если найду человека, кто боится меня по-настоящему от сердца, чтобы я знал, чтобы я убедился в этом, этот человек вообще не придется переживать ни за что больше в своей жизни. Потому что каждый раз моя мудрость будет действовать в нем, показывая ему путь, куда ему идти, что избирать, как избрать, что не надо избрать. Путь какой избрать. Мудрость видит путь, который избрать. Мудрость видит. Это то, что показывает. Покажу ему путь. Это мудрость. Кто-нибудь понял, что я это говорю, не? Это дошло. Вы поняли, не? Это же самая главная проблема вообще в деле, повседневном решении. Какое решение принять? Какой путь? Представляешь, что ты будешь постоянно видеть. Но это Соломон. Это же то, что возвысило Иосифа в Египте. Это то, что поставило на троне Даниила в чужой стране. Потому что он всегда может видеть то, что другие не могут видеть. Но потрясающее разумение. Ну что? Мудрость. Вот что она делает. И Бог говорит, что эта мудрость будет действовать в жизни. Прежде всего. И только вообще по сути дела, те, кого он найдет, что имеют страх его, он всем деле. Ты можешь все остальные знать в книге. В принципе, но основа-то, начало-то есть вот это. Страх Господь, найду ли я человека боящегося? Но я ему буду указывать путь, какой избрать. Мудрость будет избрать. Оно важно. 14 стих. Там же. Тайна Господня. Кому? Что-то не слышно.
Видите? Ну, видите? Кому? Тайны Господни. Тайна Господня. Ну, все его секреты, короче. А я вам скажу, вы знаете, сколько секретов, тайн вообще в бизнесе, в мирском мира сего? Миллиарды лежат по складам Украины. Миллиарды лежат по складам России. Как выдернуть оттуда, где что вытащить? Бог-то все видит. Боящимся Он откроет тайны. В общем дело. В общем дело. Поэтому вы должны платить цены. Страх Господа. Вы должны просто идти на это. Просто сказать Господу, все, капитулирую с тебе полностью. Если это будет угождать тебе, если это пользу тебе, если ты это мне говоришь делать, если это прославит тебе, если это твой путь, буду любой вещь делать. Ищу только твой путь, буду искать только тебе, Господь, буду угождать только тебе. Если вы будете принимать такое вот решение, Бог убедится в том, что это искренне, вы так и живете. Что его интересы, прежде всего, ставьте вещи всего. И полагайтесь на нем, чтобы он действительно уже дал финальный ответ. То слушай, друзья. Украина, Россия, вообще мир еще не видел. Какое поколение бизнесменов Бог понимает. Бог говорит тебе, жертвуй здесь, ты жертвуешь. Дай здесь, ты даешь без вообще разговора. Ты боишься его. А страх Господа, что он дает? Это значит, что все, что Бог, послушание Богу сразу, автоматически. Ты просто очень его угодить прежде всего в первую очередь. И когда у тебя есть страх Господа, я вам еще скажу другое преимущество. Если у тебя будет страх Господа, ты теряешь полностью всякий страх перед человеком. Ты не будешь никого бояться. Ни власть, ни правительства, ни милиции, ни солдаты, ни генералов, ни бандитов, ни крутизны. Когда у тебя страх Господа на место, ты просто теряешь. Всякий человек становится просто мигнее перед твоими глазами. То есть, становится вообще никто. Ты стоишь над ними как Бог. Потому что ты представляешь интересы Бога, и ты это знаешь. Ты никого абсолютно не боишься. Только страх Господень искореняет из сердца человека страх человека. Если ты еще способен бояться человека, значит у тебя не все в порядке в страхе Господа. Ты в проблеме. В чем дело? Поэтому, допустим, поверьте, я встречаюсь со всеми людьми в этой стране. Но я ведь только с президентом еще не встретился. Но я встречаюсь с разными людьми. И когда я прихожу к ним, любым человеком, члены нашей церкви, даже есть респектабельные люди, разные. Я, как пастор, меня нельзя контролировать, нельзя манипулировать, нельзя давить. Страх Господа есть. Кто бы они ни были, милиционеры или депутаты, или чиновники, неверующие или неверующие, потому что мой страх, моя жизнь посвящена тому, чтобы только его угодить, все, ему. Его только боюсь хорошо на месте. Не просто говорю. Они это чувствуют. И это страх Господа просто парализирует их на месте. Они дрожат все. А я говорю спокойно. Все в порядке. Что? Ты не видишь только физически, но духовный авторитет Бога подкрепляет. Бойтесь Бога. Это у вас такая спаспорище дела жизни, решение всяких дел, споров. Это такое спаспорище. Даже когда вы уступаете, вы уходите как бы вроде бы пораженные, но от те, которые даже собирают ваши имения, даже те, которые от кому вы уходите, это у них проблема. Это у них проблема. Вы вроде бы уступаете или что-то делаете даже. Но ради страха Господня они попали в неприятность.
Если бы верующие поняли эти вещи все, это духовный принцип, это мудрость. Потому что мудрость человеческая, Божья, для человека это как вообще, юродство. То есть все напротив. Его почему она и работает так сильно. Тайна Господня, боящимся Его. И завет свой Он открывает им. Поняли вы? Открывает им. Все Его секреты, как любой сфере, лежат у Него на столе. Когда Он видит, кто Его боится по-настоящему, кто хочет угодить Ему, все ценой, любой ценой, Бог начинает таким людям давать такие Его секреты, что голова дымом становится. Волосы. Да. Еще одно место Писания я вам скажу, и мы закончим это первый этап. Иаков. 3 глава, 13 стиха. 13 стиха по 18 стихи. Кто-нибудь нашел? Какая разница между мудростью мирская и Божья? Мудрый и разумен ли кто из вас? Пусть докажет это на самом деле добрым поведением с мудрою кротостью. Видите, какой последовательность? Доброе поведение, мудрая кротость. Мудрая кротость. Но неужели, что там написано, какой-то, кто имеет перевод Царства Божьего? Ежели или что там написано? У кого есть такой новый перевод Библии? Евангелие Царства, не у кого? Божьего. А какое там слово? А? Но нежели, да? Хорошо. Нету тут Валерий Александрович. Нету его, да? Как там написано в твоей Библии? Потому что у меня здесь написано но ежели. Что-то непонятно. Если, да? Если вы имеете горькую зависть и сварливость в сердце вашем, то не хвалитесь и не лгите на истину. То есть не говорите, что вы мудрые. Если вы имеете горькую зависть, напишите это себе, бизнесмен, это вам полезно будет. Зависть это не от Бога. Это не мудрость. Зависть показывает, что у вас нет страха Господня. Воюете против зависти. Сварливость тоже есть признак того, что страха Господня еще где-то не хватает. Будьте свободны в сердце. Вычеркните эти вещи в своей душе. Просто будьте свободны. Просто угождите и стремитесь к тому, чтобы Бога угождать. Не сравнивая себя с другими. Не завидуйте их. То не хвалитесь и не лгите на истину. Если вы вот так живете, если это у вас есть, значит не хвалитесь, что у вас в порядке. Нет, это ложь. Вы просто обманываете Бога, написано, истину. Это не есть мудрость, 15 стих, нисходящая свыше, а земная. Земная мудрость, чем она руководимая? Душевная, бесовская мудрость. Земная мудрость, бесовская мудрость и душевная мудрость – это то, что люди используют в миру. И в чем она руководствуется? Всякие, вот эта мудрость мирская, душевная, бесовская, то, что она подпитаемой завистью, соревнованием, сварливостью и эго. Я. Дай мне новый перевод, я вот там. No, старый перевод, я. У меня есть новый перевод, но я старый перевод посмотрим. 14 стих. 13 стих. Мудрый ли и разумный кто из вас? Докажи это на самом деле добрым поведением, мудрою кротостью. Но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость,
то не хвалитесь и не лгите на истину. Это не есть мудрость, нисходящая свыше, но земная, душевная, бесовская. Но где зависть и сварливость, там неустройство и все худое. Но мудрость, ходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна. Вот мудрость, которая с неба идет. Мудрость земная, она руководимой гордостью и эго, я. Коалиция, то есть сварливость, гордость. Когда человек живет для себя, когда все то, что вы делаете в бизнесе или где-то, руководимым эго, я, ради себя вы живете, это проблема. Это значит, что страха Господня нет. Страх Господня, что она делает для нас? Она убирает меня со сцены. Она поставляет Бога, что Господь здесь все главное. Я живу для Него. Это бизнес ради Него. Я зарабатываю эти деньги ради царства. Я тут не пришел. Я просто исполнитель. Я служитель Бога. Я служу Ему, чтобы прославить Его. То есть, когда это есть, вы скромны автоматически. Когда вы ради Бога, именно ради Него живете, написано, что нисходящий с неба, она скромна, она мирна. Тогда вы имеете мир в сердце. Я и не ищу своего. Это 17 стих. Я знал, что Он мне даст во время. Я знал, что все будет хорошо. Это не есть, то есть, но мудрость, которая не сходит свыше, чиста, мирна, скромна, покорна, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна. Если это мудрость идет от Бога, вы не пристрастны к вещам, деньгам, к грехам, зависимости. Нет. Вы в порядке, потому что, почему? Но это сама не может быть. Все то, что мы читали в этой 3 главе, мудрость такая у человека невозможно, чтобы она была. Единственная сила, которая приносит эту мудрость в вашу жизнь, это страх Господень. Когда страх Господень на месте, что я живу ради Него, я под Ним, я послушаю Ему, я хочу угодить Ему в первую очередь, тогда все эти вещи становятся на месте. Тогда сварливость уходит, тогда зависть вообще, вы не знаете, что это такое. Потому что вы тут завидуете, кто думает, что ты лучше меня. Причем тут я, когда я только служитель Бога. Это Бог дает. Это я Бога проставляю. Это тоже, слава Богу. Причем тут мне завидовать. Бог мне это есть. Я вообще тут не пришел. Я работаю на него. Я не хозяин своего бизнеса. Это для царства работает. Причем тут зависть вообще. Вы свободны от этого. Но гордость, когда человек на себя, я. Когда зависть, когда гордость, это бесовская мудрость. И всяким делом, который руководимым гордостью, даже если вроде бы это мудро, и это все достигает, бесовская мудрость всегда разрушается бесом. Всякий бесовский успех всегда разрушится бесом. Это основа мудрости, сегодня я вам говорил. Второй, если у нас хватит времени, хватает, хорошо. 3 вещи я вам хочу сказать. Как приобрести мудрость? Где обитает мудрость? Первое, через страх Господень. Почему я так много говорил о страхе Господень? Потому что мне так хотелось, чтобы это законкретизировать у вас, чтобы это так запечатлелось хорошо у вас, чтобы даже сомнений не было, чтобы вы просто, это так хорошо понять уже, что вопросов уже нет. Самое главное, начало мудрости — это страх Господень. Вы знаете, вот эта фраза, начало мудрости, страх Господень, я, наверное, его здесь, наверное, 6 лет, наверное, уже слышал это. Начало Господь, я всю жизнь слышал. Начало мудрости, страх Господень, но я не понял никогда, что это значит.
Значит, до недавнего времени я не понял, что значит. И я знал, что многие из нас тоже такие. Страх Господь, страх Господь, это судью Бог. Откройте, пожалуйста, со мной Притчи, 14 глава, 33 стих. Кто сказал, да? Притчи, 14 глава, 33 стих. Мудрость пошьет в сердце разумного, и среди глупых дает знать о себе. И глупый дает знать о себе, короче. Где мудрость пошьет еще? Вы помните, начала мудрость это страх Господин, а пошьет мудрость где? Сердце кого? Кто был на вчера, не вчера, понедельник, вторник, в центральной церкви на Лидерском? Тот понял, кто такой разумный. Разумение, мы говорили, первый день, особенно понедельник. То есть, я сказал тогда, мудрость это следствие чего? Разумения. Мудрость это результат разумения. Так что, следовательно, нету мудрого без разумения. Нету мудрости без разумения. Потому что мудрость обитает где? В сердце разумного. Разумение приводит к мудрости. А что такое разумение? О Боже, повторять все это целый месяц. Одним словом, разумение это умение искать знание. В том направлении деятельности, которой занимаетесь, копаться во все источники. Подбор информации, знаний. Однако это еще не разумение. Разумение это совокупность накопленного знания, совокупность ее, которая становится частью твоей жизни. Которые начинают диктовать твои поступки и решения жизни. Разумение это совокупность той информации или того знания, которое у тебя есть, именно та часть, которая стала переварена в тебе, которая стала пропитана в тебе, которая стала диктовать твои поступки. Можно закрыть это самое, на мое лицо просто свет бьет. Можно вот тут открыть, если нужно что-то открыть, может это лучше. Или где-то другое. На мне идет, Так что разумение это то совокупность того знания, которое в твоей жизни становится парадигмой. Поэтому нет мудрости без осознанного поиска за знанием. Ты никак не можешь стать хирургом самым лучшим в Киеве и самым мудрым хирургом, если ты не будешь учиться вообще в институте. Какой бы ты ни был одарованный, ты самообманщик. Даже если ты самый одарованный бизнесмен, одаренный бизнесмен в городе, если ты не изучаешь последние законы, ты не изучаешь бизнесы, успеха других, принципы успеха других людей, ты занимаешься металлом, ты не изучаешь рынок металла, ты не изучаешь книги сами передовые. У Бога нету информации, нету основы, нету откуда тебе подсказать что-то, идеи. Потому что ты сам не разбираешься ни в чем. Ты должен разбираться, что от тебя как-то, чтобы знать, что вот здесь еще что-то не достает. И Бог, когда Он тебе скажет, ты будешь знать, как связать А с В. Ты будешь знать, что именно Б не хватает. Вы понимаете? Если Бог тебе скажет, что вот ты видишь, здесь Бог тебе дал Б. Если ты не знаешь А и В, ты не знаешь, как связать. Куда вписать его. Ты вообще не понял, что случилось. Поэтому мудрости не бывает без знаний. И тем более не просто знаний. Какая разница между знанием и разумением? Кто знает? Я чтобы кто-то ответит на этот вопрос.
Кто знает? Какая разница между знанием и разумением? Но я, чтобы микрофон кто-то ответил. Потому что это огромное знание, это огромная разница. Знание – это информация, которую ты получил от Бога. Разумение – ты спрашиваешь у Бога, что делать с этой информацией. И Он тебе говорит, иди и делай с этой информацией то, то и то. Ты идешь, выполняешь, и мудрость начинает жить в этом мире, где мы живем. Очень близко. То, что вы сказали, что спрашивают у Бога, как это это просто как бы одно счастье, чуть-чуть разумение. Но какая разница, определение, кто знает? Подойди, микрофон надо говорить, не надо выкрикивать, как в детский сад. Можно и попроще так. Знание об оружии – это знание, а знание о умении использовать оружие – это разумение. Это уже более практично. Но я еще сначала, чтобы теоретически было сначала определение. Значит, знание – это информация, которую человек приобрел. А разумение – это та информация, которая она начала действовать в тебе. Да. То есть она стала частью твоей плоти. Благодаря этому разумению ты начинаешь уже делать. То есть видеть, как видит Бог, и делать, как Бог делает. Хорошо, давайте. Знание – это информация, которую человек имеет. А разумение, когда ты живешь согласно этой информации, которая у тебя есть. Жить по этой информации, использовать ее. Хорошо. Разумение, информация, знание – это информация накопленная. Там, вы не будете микрофон говорить. Я ищу микрофон. Я не буду слышать. Не выкрикивать из зала. Если вы хотите говорить, вы сюда придете. Если знание – это информация, накопленные знания, то есть информация, которая у вас есть. Но когда эта информация и знание становятся не просто знанием, остается знанием, но и навыком. Слово навыком, навык. Вы знаете, автоматически. Навык, это уже, вы можете любое время, это стало счастью у вас, когда это стало разумением. Поэтому мудрость живет не в знании. А мудрость живет, обитает где? Сердце разумное, сердце разумного. Не в сердце знатного, знающего. Потому что знание что делает? Надмевает. Поэтому много людей очень много знают, они только надменные ходят и все. Надменные ходят и все. Но они еще не умные, не мудрые. Умные, но не мудрые. Но разумный человек становится мудрым автоматически. И какая разница между разумением и мудростью, кто знает уже? Моя сестра, которая была, уже скажет. Или вы не знаете это? Какая разница между разумением и мудростью? Потому что мы уже выяснили, что какая разница между знанием и разумением. Теперь какая разница между разумением и мудростью? Никто не знает? Давай. Все-таки я практически. Знание это вот об оружии, да. Разумение это умение использовать оружие. А мудрость это умение использовать оружие в нужном месте и в нужное время. И практически. Практически. Вот, то есть в нужное время, в нужном месте уметь использовать то оружие, которое ты имеешь. Молодец, он близко. Но кто может еще лучше сказать? Никто, да? Какая разница между разумением и мудростью? Давайте сюда. Я туда не приду к вам. Разумение и разумный, он знает, как выйти из проблемы. А мудрость и мудрый никогда не пойдет в проблему. Никогда не пойдет в проблему, не войдет в проблему. Это уже конечный итог. Молодец. Это конкретный, конечный результат, что она дает. Но по определению, просто теоретически. Разумение – это
увидеть как Бог, а мудрость это сделать как Бог. Молодец. Молодец. Как вы запомнили-то? Как вы это сделали, запомнили? А я просто это внутри было. Молодец. Молодец. Нет из горла. Молодец. Видно, что вы хорошо мои газеты слушаете. Или здесь, вы были здесь? Иногда бываю. Молодец. Ну, я хочу поблагодарить Господа, знаете. Я первый раз встретился с этим человеком в Харькове, когда приезжал Тел Осборн. И у меня были братья вот, белокожие, а чернокожие еще не было. Да. И это был первый чернокожий брат, который обнял как брата. Когда через Якобсона привет передавал. Слава Господу. Что-то хотел тоже добавить, да? Я хочу сказать, что мудрость – это знание. Да, что мудрость обитает в сердце разумного. Это значит, что и брат, который говорил здесь, следствие. Вот, но по определению, мудрый всегда делает все, как нужно делать. Когда нужно делать, как нужно делать, и во время, и там не нужное место. Все. Мудрый всегда делает все четко. То есть мудрый, как это брат сказал, никогда не пойдет в проблему. То есть разумный знает, как не надо попасть в проблему. Но он же попадает, может быть, если он не будет применять. Но мудрый вообще не попадет. Он знает, как не попасть, и не попадает вообще. Мудрый видит, как Бог делает, и делает, как Бог делает. А разумный знает, как Бог делает, видит, как Бог делает. И еще не делал. Видите, да? Это, допустим, это разница между профессором по бизнесу. Вот, скажем, это профессор по бизнесу, это все материал живет у него. А это его ученик, который у него все его знания получил от него. Но только это профессор получает $120 в месяц. А он закончил у него же факультете и получает $100 миллионов в год. Какая разница между ними? Он разумный, а он мудрый. Представьте. Доходчиво, не? Вот я хочу взгляд предложить новый такой. Знание – это информация, которой ты овладел. А разумение – это информация, которая тобой овладела. Это очень хорошо. Это разница между знанием и разумением. Он начал хорошо говорить. А мудрость – это не то, не просто та информация, которая обладала тобой, но которую ты применяешь практически в жизни. Поэтому, когда Библия говорит здесь, что мудрость обитает в сердце разумного, Бог этим говорит, что ты не можешь быть мудрым, если ты не будешь разумным. У тебя страх Господин, вот поэтому у нас столько много христиан сидят, куча верующие сидят, но они все работают либо уборщицами, секретарями, какими-то мелкими предпринимателями. Считай, сколько миллионов верующих, сколько верующих миллионеров. Вообще 1-2. Почему? Потому что мы все имеем страх Господа и боимся, трепещем и сидим дома. Работать надо. Работать надо. Во-первых, разумение приобрести надо. И пойти работать на самом деле. 2 крылья мудрости. 10 глава притчи. Хочу просто вам продолжать доказать это дело. 10 глава притчи.
13-14 стихи. 13-14 стихи. В устах разумного находится мудрость. Видите? Кого? Опять разумного. Видите, что не ошибается? Нет ошибки. Именно разумного. Именно разумного находится мудрость. Но на теле глупого молодец. Это значит, что ты попадаешься постоянно. Тебя будут бить. Короче. Поэтому мудрые сберегают знание, но уста глупого близкая погибель. То есть мудрые сберегают, не приобретают, а сберегают. А сбереганное знание это что? Разумение. Удержанное знание. Сбереженное знание это разумение. Мудрые делают это. Здорово, да? Да. Дадим вам сказать. Давайте еще одно это вам Писание покажу. Тоже притчи, 8 глава, 12 стих. Я премудрость, обитаю чем? Видите, опять чем? Разумение опять чем. Опять же, разумение. Не так пишет. Так что это все серьезно, друзья. Разумение. Я премудрость обитаю с разумом и ищу рассудительного знания. Видите, какое знание? Не просто знание, а рассудительного знания. Поэтому то, что вас учил, это разумение тоже значит. Потому что такое разумение? Процесс разумения, один из процессов разумения есть рассудительность или размышление. Я слышал, что это брат Петр учил размышление, как практически размышлять или что он учил. Или как размышлять, да? Над словом. Вот это, то, что он учил, это как раз часть разумения. То, как приобрести конкретно разумение. Вот, как размышлять на слово, это один из способов приобретения разумения, рассудительности, разумения. Исповедовать тоже другой способ разумения приобрести. То есть это становится, чтобы это стало не просто информация, а чтобы это стало жить, счастье ваше. Тогда вы можете поступать благоразумно, когда это разумение есть. Теперь третий, что вы должны знать, что я хочу. Ну, третий, то есть мудрость приходит через страх Господин, потом через чего? Разумение, через разумение, через знание разумения. И третий, надо уметь их, чтобы они совпадали. Регулировать. Когда могу, когда не могу. Третий способ, как приходит мудрость сильнейшая, это через духа откровения. Через Духа Святого. Иов тоже откройте. 32 главе Иова. 7 по 9 стихи. Я говорю сам себе, пусть говорят дни, и многолетие поучает мудрости. Но дух в человеке, нашли 32 стих, 32 глава, 7 по 9 стих. 8 стих. Но дух в человеке и дыхание Вседержителя дает ему разумение или мудрость. На английском там написано мудрость. Дух человека, который в нем, дает ему мудрость. Не многолетие только мудрее, и не старики разумеют правду. То есть дух человека, который в нем дает ему мудрость. Вы знаете, что Бог есть мудрость. Мудрость в сердце Бога. А Бог есть кто? Бог есть дух. Бог есть дух. И если Бог есть дух, и Бог все знает, и это Дух Святой, Дух Бога у нас, то согласно 1 Коринфянам, 2 глава, откройте, пожалуйста, 9 стиха по 12 стихи, то кто знает мысли Бога, кроме Духа Бога, который в нем. Поэтому Дух Божий, который в Боге,
и живет внутри нас, может открывать нам и передавать нам информацию прямо из сердца Бога. И это мы называем откровение, или мысли, которые мы вообще не могли думать. Читайте, пожалуйста. 1 Коринфянам, или, да, 2 глава. Нашли кто? Но как написано, не видел того глаз, и не слышало ухо, и не приходило на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Это 1 Коринфянам 2 глава, с 9 по 12 стих. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает, и глубины Божьи. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира сего, а Духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога. Вы поняли, да? 10 стиха. А нам Бог открыл это. Бог открывает нам это. Духом Своим. Мы, как верующие, нам так повезло. Тайны мира сего, тайны бизнеса, тайны политики, тайны всего. Они в сердце Бога. А нам открывает это. Если мы умеем работать с Духом Божьим, если страх Господень на месте, Дух Божий, который в нас, вы должны постоянно, как бизнесмены, ожидать от Святого Духа новые откровения, новые мысли, новые направления в отношении вашего бизнеса. Каждый Божий день. По минимум, самый минимально, хотя бы раз в неделю, вы должны новые откровения получить, новые направления, новые подсказки, которые вообще вы не могли бы придумывать. Нам открывает это, поэтому Дух Святой дан нам, чтобы мы могли стать здесь на земле сверхлюдьми, сверхъестественными, чтобы мы не просто полагались на разум и все. Бог дал нам Духа Его. Поэтому вы должны быть крещены Духом Святым. Кто из вас еще не крещен Духом Святым, кто не говорит на языках. Потому что когда мы говорим на иных языках, мы возжигаем и возбуждаем Духа Божьего, чтобы и возбуждаем наш Дух, чтобы наш Дух мог уловить от Духа Божьего некоторые мысли. Но почему нужно написано, что мудрость живет у разумного? Конечно, мы знаем, что все это от Бога идет. Мудрость это от Господа. Но почему только разумный может его принимать? Потому что даже когда Дух Святой внутри тебя, до Духа Святого, дает тебе мысль какой-то, твой Дух ловит это, но ты не можешь понять без разума. В чем дело? Поэтому ты должен развивать сначала свой ум, свой разум, особенно в направлении того предмета, направлении той деятельности, того призвания, той специальности, того бизнеса. Ты должен быть там очень разумный в этом направлении. Ты должен быть очень грамотный, знать всю информацию. Так что, когда Дух Святой вкладывает в твой дух информацию, которая вещи твоего разума даже, то твой разум сможет анализировать это и принять это, чтобы ты потом мог это осуществлять на практике. Проблема многих из нас не потому, что Дух Святой не дает нам откровение, а потому что мы не в состоянии, наш разум не в состоянии схватить из Духа то, что там Дух Святой вливает. Дух Святой постоянно изливает в наш дух откровение от Бога. Но наш разум должен быть способен словить его из Духа, чтобы потом на практику применять. Потому что Дух, наш разум самый стратегический, что у нас есть. Мы имеем дух, душа и тело, но разум самый важный из них. Потому что без разума информация от духа не поступит в тело. Информация от тела не поступит в дух. Информация от мира не поступит в дух без разума. Информация из внутри от духа не поступит в мир. Поэтому, когда некоторые христиане говорят, что мы только христиане, мы крещены Духом Святым, мы верующие, будем только на языках молиться, а не пойдем в институт учиться, не пойдем в школу заниматься, то это дилетанты вчерашнего дня. Не поняли вообще Бога ни в чем. Но как ты поймешь, что твой дух сейчас говорит? Поэтому дай разум. Разум это база, аналитическая база. И то, как твой разум развит, настолько развит,
Настолько оно способно принимать от Духа, что Дух Святой говорит. И вместе какие идеи дает. Кто-нибудь слышит меня сюда? Поэтому вы должны молиться каждый день. Я считаю, что каждый верующий должен молиться минимум час на иных языках. Потому что когда я молюсь на иных языках, всякие мысли приходят ко мне. Но я направляю их, чтобы они были от Духа. Я хочу знать, не мои мысли, просто какая-то ерунда говорит. Я думаю о бизнесе. Я молюсь, допустим, о церкви, если я церковь. Я молюсь о церкви, я думаю о проблемах, которые там. И я пытаюсь не придумывать в своей голове из того, что я знаю. Я просто молюсь в духе. И позволяю мыслям моим гулять, как бы ходить по этим проектам, которые я думаю. И в это время мой дух улавливает что-то. И я начну понимать некоторые вещи, и начну видеть. Откровение, Дух Господень, который в живом человеке открывает человеку. А нам Бог открывает это Духом Своим. Ибо Дух все проницает и глубины даже Божьей. А кто из вас знает, что в глубине Божьей все есть там? Нет, я говорю, в глубине Божьей все там есть. Или нет? Он все знает. Если в глубине Божьей все там есть, а Дух проникает, и этот Дух во мне, то самое главное, чтобы я проник в этот Дух. Поэтому тем дольше вы молитесь на иных языках, тем больше ваш Дух проникает в Духа Бога. И все мысли передает вам. Но если ваш разум не будет развит в этом направлении вашего бизнеса или дела, или во всей жизни, вообще не может ловить это, чтобы понять, чтобы для анализа. Вы понимаете, что я говорю? 11 стих. Ибо кто из людей знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, который в нем, так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божьего. Но мы приняли не Духа, то есть Бога, никто не знает. То, что в Бога, никто не знает, кроме Духа Божьего. Поэтому мы крещены Духом Святым. И каждый день мы должны эксплуатировать это. Максимально. Некоторые программы нашей жизни, мое призвание, все это в сердце Бога. Но о нем мне неизвестно. Но когда я молюсь на иных языках, я перекачиваю информацию как компьютер. Из сердца Бога, мой компьютер, мой диск, мой память. Перекачиваю на иных языках. Все, какой бизнес я должен, какой шаг, все это есть в Боге. Поэтому тем больше я молюсь на иных языках, я перекачиваю это. И когда потом, это мой разум начинает это ловить, я начинаю понять, что делать в конкретной ситуации. Вот почему я пастор без слез. Нелегко. Один в ресторан кушать тяжелее для меня, чем быть пастором. Быть пастором это просто как естественно, потому что я живу постоянно вот так. На основании Божьей мудрости. Но я понял, если у меня нет страха Господня внутри, я даже молюсь. Мой разум вообще не продуктивный. Мой дух даже ничего не улавливает. Дух Божий огорчается. И грех удаляет его, Бога от нас. Грех отделяет от человека от Бога. Так что, когда я не живу в страхе Господне, Дух Святой просто как будто умер во мне. Как будто мой дух просто не может ничего уже. Я могу молиться религиозно, что-то бегать, но я не продуктивен. Многие из нас не продуктивны не из-за того, что мы не молимся. Но из-за того, что страх Господня нет, и это все сблокировано из информации компьютера в голове. Все сблокировано. Вы понимаете меня? Вот именно об этом Ефесянам 1 глава, 17-18 стихи говорит Павел, когда он говорит, я молюсь, чтобы Господь вам дал дух премудрости. Есть дух премудрости. Дух Святой, когда он начинает давать это тебе, просто как информация, просто ручьем идет. Но база должна быть страх Господень и подготовленный разум. Разумение. Евангелие от Иоанна 16:13. 16:13 написано, когда же придет Он, Дух истины, наставит вас на всякую истину. Не написано только на библейскую истину или на церковную истину. Всякую. Бизнес, политика, всякую истину. Ну что тогда? Чего вы держите? Кто из вас уже крещеный Духом Святым больше 2 лет здесь? Но вы вообще, вы знаете, сколько вы потеряли? Ну, вы прикидываете, Божья мудрость вы теряли.
Все это у него в глубине сердца, но элементарно. Ему что, тяжело? Уже все есть тебе вообще, не только Бог. Все это Дух Святой уже Дух Бога, уже в нас. Перекачивая это в мой разум, надо, чтобы мой дух через них, через общение с Духом Святым, через общение с Богом, все это перекачивая, я получаю откровение, я не приходят, и на всякую истину я наставлен. Но без страха Господь это мешает. Без разумения я не понял, что произошло. Поэтому 3 вещи, которые вам нужны для мудрости. Поднимите ваши руки к Богу, встаньте и скажите: Господь, я благодарю Тебя, что Ты дал мне ключ к мудрости Твоей. Благодарите Его, что Он дал вам ключ к Божьей мудрости. Ключ к Его мудрости. Дорога Божьей премудрости. Поблагодарите Его, что Он открывает все это нам. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы открываем свой дух. Мы открываем свои сердца. О, Дух Божий. Через Твой страх, Господь, через разумение, через Духа Святого, мы будем ходить в Твоей мудрости. Пожалуйста, давайте я ощупаю лица за всех нас. Возьмите, пожалуйста, за руки. Все. Махала бахаса катариандая. Шала бахаса котория маландая. Господи, имя Иисус. 3 дня мы слышали о Твоей мудрости, о Твоей глубине, о Твоей великой глубокой воде. Все у нас есть. Шансы у нас великие. С самыми крупными бизнесменами. По России, Украине. Именем Иисуса. Пускай весь свободится Твоя премудрость. Прямо сейчас во имя Иисуса. Дух живого Бога. Откройся внутри нас источники. И дай нам каждому начинать ходить сверхъестественной премудрости Бога. Мы принимаем от Тебя, Господь. Мы открываем свой дух для Тебя. Наполни нас. И дай нам ходить в этом, Иисус. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал. Очень часто, когда я читаю проповедь, так люди думают, что они поняли. Вы ничего не поняли. Возьмите все кассеты. Не просто даже эти 3 дня здесь бизнес-встречи, но те, которые были тоже там, на лидерской. Возьмите эти все кассеты и переслушивайте еще раз. Это элементарно стать первым. В любом бизнесе. Элементарно. Надо просто знать правильные законы. Я жду ваше свидетельство. И я жду ваше финансирование Божьих проектов. Будьте благословенны. Спасибо, что вы пригласили.